Или вот нечего. У нас сыновья, у нас совсем другое. О, ты нормально? Ах ты пидорас! Охуеть! Бля. Вечерний экипаж. Что это такое, блядь? Я хуею, бля, есть! О, мудак! Поехали, поехали. Доставка, блядь. Что ты поймаешь, нет мне сегодня? Опа, нихуя, блядь, охуеть, пиздец, сука, ла. Привет, дорогие друзья! Вы слушаете Юмор ФМ, с вами Алиса Лаврова. Если вы ничего не знаете о нанотехнологиях, спросите уральских пельменей. Они вам не только расскажут, что такое нанотехнологии, но и споют об этом. В любом случае там через 3 пиздец. Ебану мать, блядь. Ну я знаю, я смотрел, ёпта. Это я смотрел. Ух ты, блядь, заебенил маза. Ёб твою мать. Пиздец. Когда я подумал, что впервые в жизни лечу пассажиром. Но за годы работы я Ох, привык нихуя лучше себе, чувствовать себя бабах, воздухе, чем блядь. на земле. С наслаждением смотрел я в Заеб. окно, точно проверяя, не случилось ли чего-нибудь плохого со всем этим просторным хозяйством весенних Всем остальным. И только как бы в пределах своего района. То есть это не значит, что ты... Опа, бля, опа. И второго еще, и пиздец. И ёбаные олени. Ёбаные олени.
Ебать. Придурок. Он что, Саша? Это пиздец. Это пиздец. Он что, ебанутый? Там людей. Пускай здесь. Пап, что делаешь? Может, допомогти треба? Соответственно, чтобы своих коллег из Америки поддержать, нас, молодых, которые первый раз можно были лететь, соответственно, нас в то время сняли с экипажей и поставили опытных космонавтов, и на наши места посадили американских коллег, чтобы поддержать их, чтобы возить их. Может, их на улице? Блять! Не, нормально. Это значит, что вообще такое? Ебать! Прикольно. Интересно, да, но неловко было бы его обидеть или задеть как-то ошибившись, да? Может, прозаик.